Доброе утро, дорогие друзья! Приветствую вас в поселке Витязево, город-курорт Анапа. Сразу вам желаю хорошего настроения. Надеюсь, что все у вас сегодня будет хорошо, как и у нас. Доброе утро! Как ваше ничего? Что такой грустный голос? Должно быть все хорошо. Ой, как тут сильно речка разливается-то, а? Все-таки не хочет заканчивать, но вроде бы немножко уровень упал, и даже вот туда пошел такой рукавчик. И песком его, видишь, засыпало полностью, то есть перемело. Так, самый большой вопрос, когда? На выходные. На этих или до следующих? Не, следующее вообще за. То есть на после Там следующих? утром брифинг, вечером бухня. Вот, можно совместить. Я не знаю, сколько они на эти встречи придут. А, то есть, подожди, не в эти выходные ведь встречи, в следующие, Ну, да? нормальных людей в этом, а вот таких, как у нас, Не получилось, да, в этот? да у них, по-моему, и потом не получилось. Ну ничего, бывает. Я надеюсь, что когда-нибудь пройдет. Слушай, как сегодня красиво смотрится море. Пойдут. Меньше проблем будет у людей. Ты когда на пенсию собираешься? Как Путин, 85. Очень тонко, очень тонко. А думаешь, он... Сейчас я еще молодежь, получается. Ну да, тебе еще, как говорится, пахать и пахать. Ну я и пошу, и пошу. Ну, пошли. Меня это сильно не одолевает. На самом деле, это великолепно, раз так. Ну что, мы добираемся, друзья, уже практически до моря. Тут через тернии к звездам приходим. Сегодня... Ты был до этого? Ну, я вот вчера был... Я вот Не я можешь. уже даже не тюрю. Даже Я уже просто кайфующий чувак. 9,8 показывает. У меня 8 показывал в машине. Возле моря чуть потеплее. Вчера было 11 градусов, там температура водичка. Но сегодня, слушай, прям ветер поменялся. Бедный центральный пляж Анапы, я хочу сказать. И у нас сейчас как раз таки придут холода. Да, мы видим, видите, друзья, собрались, то есть основные, так сказать, деревья именно вот тут вот возле дюн. Но Анапа, конечно, очень радует. Если так посмотреть на город, смотришь, как он там спит. Конечно, очень круто. Что ты тут нашел? Бамбук. Эх, бамбучище. Ты как почистили. Я? У меня будильник сработал, ну вдруг не позвонит. И тут только я ложу телефон, а что? Берешь трубку. Да. Я звонил, думал, может не возьмет трубку. Нет, я здесь. Так что не особо почистили. Но здесь пятно, видишь, почищено. И туда, да, сдвинуты все эти кучки. Но по факту мы видим, что еще нет, еще не готово, как бы говорится, все эти места. Блин, как там красиво сегодня в Анапе, да? Смотрите, как море, волны, горы. Просто фантастические виды. Ладно, так, бежим к морю. Морюшка, доброе утро. Так, ты уже выбрал место, где мы паркуемся? Я думаю, где-то вот тут. Не должно будет дойти море до вещей. Хотя, если оно захочет, оно дойдет где угодно. Сегодня прям честно, это очень холодная погода. Это на самом деле не особо радует. Море, солнце, красота. Смотришь, какие волны там. Аж душа радуется. Так,
Так, температуру водичку мы пока замеряем. У меня есть несколько поздравлений, которые нужно озвучить. Так, с днем рождения поздравляю Сергея Владимировича. От души всего самого хорошего, прекрасного и классного. Пускай в вашей жизни случаются все те моменты, о которых вы только мечтаете. Ирина и Юрий, привет, поздравь, пожалуйста, меня завтра, 3 февраля, с днем рождения. Пожелай мне еще почаще бывать на море, заранее спасибо. Ирина, желаем вам того, о чем вы хотите, чтобы море было для вас чуть ли не каждый день, потому что это на самом деле очень великолепно, когда вы можете его ощущать под ногами. Ну и здоровье самое главное, чтобы никто не перекрыл нам с вами путешествие в этом году. Мы были когда-то очень довольны этому. От души с днем рождения. Добрый день, Юрий. Поздравь мою дочь в прямом эфире. Так. С днем брака сочетания 30.01.2021. Дочь Владислава, хозяин Дмитрия из Донецка. Поздравь от всех родных, от души Дмитрия. Еще раз, от души Дмитрия и Владислава с Донецка поздравляем с днем рождения. Желаю вам здоровья, счастья, чтобы все мечты в жизни сбывались. От души с днем рождения, ребятки. Ой, с браком сочетанием. Мне что-то так поддувает, что я прям начинаю переживать, что происходит. Ух. Итак, температура водички 10,3. Мы с вами отправляемся на самое купание. Не забывайте лайк, друзья, поставить, поддержать, потому что это очень сильно важно. Я же говорю, поддувает сегодня что-то прям не по-детски. Главное оттуда выбраться. Так. Стриптиз по-шоновски. Чутко пока тут собирается, на круги можно наватывать. Ай, ребята, смотрите, как несет песок. Сегодня прям действительно прям очень холодно. Ну что, не готовы? Раз вы готовы, тогда мы пошли! Вот это да! Ребят, очень сильно дует. 8 часов 12 минут. Сегодня папа нам что-то прислал. И очень сильное боковое течение. Не повторяйте. Побег опасный для жизни. Вокруг просто
так вот, ребята, раскатывает нашу Анапу. Море, конечно, это что-то сегодня, друзья. Смотришь, такое восхищение. Это, конечно, нереально. Но спасибо тебе, морешка, за все впечатления, которые ты нам сегодня подарила. И, конечно, мы убегаем, потому что море — это сила, сносит сильно песком. А что сразу сказал, я пошел за дюну, но что-то из-за дюны ему тоже было холодно. Догоняем его. Не повторяйте, ребятки. Я не знаю, было меня слышно там на камеру, но то, что здесь происходит, это какой-то просто нереальный трэш. Почему? Потому что сносит очень сильно волнами в бок, плюс вот этот ветер, плюс песок летит, мне на зубах трещит весь пески. Короче, сегодня надо было брать выходной. Вот на самом деле вчера надо было купаться. Вчера было великолепно. Ну, ладно. Я весь такой красный, как айсберг в океане. Догоняем Ашота. Ашот, жди, мы идем. Холода, зима, зима. О, да, Наля. О, здесь хорошо. Здесь нет такого сильного потока ветра. Ну, рассказывайте о своих ощущениях. Нормальные, хорошие, здравые. Как это здравые? Здорово. Здорово. Здоровые. Да. Вообще шикарно, на самом деле. Фух. Вот видишь, пропускаем и хорошую погоду пропускаем. Вот дождались сегодня, чтобы ветер поменялся, да? Ну, пришли холода и все. Неинтересно. Точно. Так, сполоснем ноги. В речке может в сине. Слушай, вот сегодня речка, мне кажется, теплее. Или Ну, да, она уже что здесь? Почти месяц стоит, что не прогресс. Тепло уже было. Она стоячая уже, как болото. К сожалению, да, нету канала к морю, и здесь потихонечку гниют. В общем, маленькую Венецию очень хотели здесь создать, но вот что-то как-то не получилось. Надеюсь, что все-таки судьи разглядят здесь, да, зоны подтопления. Люди бывают, заблуждаются. А то один судья считает, что она здесь есть, другой считает, что ее здесь нет. И вот так вот и живем. Не простит, никто не верит. Когда не прощают, говорят, ну как же так, да? Ну что, доброго, бодрого утра. И Спасибо вам тебе за хорошего. компанию. Хорошего настроения, впечатления. Так, значит, после следующих выходных, наверное. Да не, может найти сделать. Куда ты хотел? Не знаю. Как ты говоришь, вот накоплю денег, пойду туда, давай туда сходим. Куда туда? Ну куда ты хотел бы денег накопить, если... Давай где-нибудь, вот, чтобы нас никто не тревожил. Юра, там никто не... Вот он, помнишь, он присылал фотки, кстати, домик. даже все забьют в этом самом. Вечером Да, да, да. Тихо. Ладно, ты думай, вот он тогда, помнишь, ты присылал его с гармонию, с бани. Вот такое место было бы круто. Да, наверное, на эти выходные все будет забито. Ну, давай на следующий. Мы не спешим, короче. Хорошо? Ладно. Окей. Так, что-то теперь сегодня у меня не работает, машина не открывается, друзья. В общем, всем доброго утра. Тебе тоже что-то пока-пока. Поедем, наверное... О, открылось, слава богу. Я уже думал, сейчас придется ехать искать ключи. Думал, выпали, может, где не срабатывает. В общем, желаю вам великолепного настроения, здоровья, позитива. Поехали пить кофе, купаться в горячем душе, согреваться и монтировать видео для того, чтобы вам наслаждаться. Надеюсь, вы его смотрели. Лайк — это достойно. Может быть, дизлайк. Подписывайтесь обязательно на канал, друзья. И будет вам хорошо всегда. Пока.